Приветствуем вас на нашем канале VR Иллюзион. Сейчас вы посмотрите, какие у нас в Королеве живут лосики. Если вы хотите видеть еще подобные видео, неожиданные, в 3D, то подписывайтесь на канал. Куда пошел? Хочет. Так, лосик решил нам в 3D свою задницу продемонстрировать. Ну, что, тоже хороший ракурс. Ну вот вам лосик в 3D. Кушает. Лосик.